Новая продукция всеми любимой компании Happy Baby. Ложка-дозатор. Наполнив дозатор кашей или пюре, вы можете убрать его в сумку и отправиться на прогулку или в путешествие. Когда малыш захочет есть, необходимо просто добавить в контейнер жидкость, взболтать содержимое и покормить. Термобутылочка выручит на прогулках или поездках, сохранит воду горячей и позволит приготовить смесь за секунды даже вдали от дома. Бутылочка имеет антиколиковую систему. В комплекте 2 насадки: соска для малышей и соска-поильник-непроливайка для малышей постарше. Поильник для кормления с прищепкой идеально подходит для перехода малыша к самостоятельному питью. Специальный спортивный клапан исключит случайное проливание жидкости, а защитный колпачок убережет поильник от загрязнений. Удобная прищепка позволит закрепить бутылочку во время прогулки. Грелка удобно использовать как в горячем, так и в холодном состоянии. Она станет незаменимым помощником, когда у малыша колики в животе или нужно облегчить состояние после ушиба. Также 2 вида назальных аспиратора для чистки носа малыша.